І ми продовжуємо прямі включення на парламентському телеканалі Рада. І наш наступний співрозмовник народний депутат України, представник фракції партії регіонів Володимир Медяник. Пане Володимире, вітаю вас. Отже, на сьогоднішню годину чи відомі певні результати переговорів стосовно сьогоднішнього пленарного засідання і стосовно питання, що стосується амністії активістів? Окончательна інформація по переговорам з минути на минуту буде но то, що було в предыдущій дні на согласительних советах. Пока к единой точке зрения не пришли, потому что закон достаточно на сегодняшний день важный, нужный для людей, которые выходили на Медам, в целом для всех. Но он также должен не обходить тех людей, которые экстремистски настроены, которые на сегодняшний день занимаются провокациями, захватом зданий, продолжают заниматься захватом зданий и так далее. Поэтому там есть ряд норм закона, которые нужно четко еще проговорить. окрім законопроекту, що стосується амністії, які сьогодні питання мають бути розглянуті, внесені до порядку денного? Е всі питання, які були в переговорному процесі, обсуджувались з опозицією, вони були прийняті по результатам обсудження були прийняті вчора, на сьогоднішній день основний это все-таки амністія. Насправді вимог дуже багато на сьогоднішній день, і вимоги висказують не тільки опозиція. На сьогоднішній день висказують ряд вимог совершенно різні організації, які также участвуют в процессе вот скажем тех беспорядков, которые происходят на сегодняшний день в столице Украины Киеве это организация правый сектор, который вчера провели пресс-конференцию и объявили свои требования, которые идут в разрез оппозиции они полностью откреслились от оппозиции это организация, которая называется общее дело так называемая что, кстати, переводится в переводе с итальянского, звучит «Общее или наше дело», переводится как «коза ностра». И э, организаторы не могут этого не знать, те, которые на сегодняшний день бесчинствуют на улицах Киева. Э, оппозиция на сегодняшний день не управляет процессом, полностью не управляет процессом, который происходит. И на, на сегодняшний день получается, в общем-то, достаточно э, нестабильная ситуация в обществе. И наша задача максимально, максимально избежать кровопролитие, избежать насилия и вывести ситуацию в правовом поле и в соответствии с Конституцией Украины, со всеми законами Украины решить ситуацию мирным путем. Для этого на сегодняшний день партия регионов, правительство делает максимальное количество шагов навстречу более того, ситуация, мы не должны забывать, в мире и в Украине на сегодняшний день бушует кризис. Он никуда не делся, он продолжается. В Европе в том числе. Достаточно серьезная экономическая ситуация на сегодняшний день в стране. И если парламент практически год не работал у нас на сегодняшний день, и мы предложили... кличку Яценюку, Зайти в правительство, возглавить кабінет міністрів, Заходите, работайте, разбирайтесь з економікою, конструктивно работайте на благо страны. Они отказались. Задача только абсолютна власть. Ну і стосовно формування нового уряду у зв'язку вчорашньою відставкою уряду Азарова. Чи відомі вже на сьогодні хто може очолити певні кандидатури? Хто може очолити новий уряд і загалом, коли буде розглянути це питання? На сегодняшний день достаточно много кандидатур, я не буду их всех перечислять. Я думаю, что в соответствии с законом, в ближайшие 60 дней или около того, кабинетом министром будет управлять Николай Янович В соответствии с законом министры будут исполнять свои обязанности. Процесс, я думаю, будет достаточно длинный, переговорный и очень сложный. Формирование нового правительства. Если оппозиция настроена конструктивно, если они хотят работать на благо страны, я думаю, они максимально примут участие в этом переговорном процессе и будет сформировано правительство. за що це був Володимир Медяник, народний депутат України, представник фракції партії регіонів. Залишайтесь на парламентском.